10 лет назад. Я не хочу, чтобы она стала охотником. Ты не защищаешь ее, Джослин. Ты ее обманываешь. Мама, я не хочу этого делать. Осторожно! Мир за пределами нашего. Кажется, я убила его. Я не смогла тебя защитить. Пора раскрыть правду. У нее есть предназначение. Мама, что ты? Ты гораздо сильнее, чем думаешь. Мама, нет! Помни, я люблю тебя. Что происходит, мама? Я хочу встретиться с дочерью Джослин. Может, типа, спасибо, что спас мне жизнь? По мотивам мирового бестселлера. Мы — сумеречные охотники. Мы защищаем мир людей от мира демонов. Ты даже не представляешь, как тут опасно. И ты одна из нас. Сдался мне ваш потусторонний бойцовский клуб. А вот ты меня очень заинтересовала. Нет! Я готова. Сумеречный охотник. Милая Кэсси, если ты читаешь, это значит, меня нет в живых. Прости меня. Я не хотела такой жизни для тебя. Но от судьбы сложно убежать. Кэсси! Ты ее видел? Она приехала вчера. Я слышала, что случилось с твоей мамой. Мне очень жаль. Ты новенькая? А, да, новенькая. Попробуй еще раз. Куда мы идем? Увидишь. Куда мы идем? Кто-нибудь скажите мне, что происходит? Я покажу тебе. Ты это делаешь? Потрясающе. Если бы они практиковали это, я бы знала. Мы не позволим этому случиться вновь. Ведьмы и магия не существуют. Еще! Мы должны оставаться в тайне. Плохое случается, когда пытаешься перегрызть ему. Но теперь я не знаю, что правильно, что нет. Вы поможете мне? Если ты сама этого хочешь... Что это? Твой путь на свободу. Ты заснешь и больше никогда не проснешься. Нет, я не знаю. Это будет быстро и прекрасно. Жест любви. Никто не будет скучать по тебе. Никто не будет оплакивать тебя. Ты никому не нужна. Бо, проснись! Бо, проснись, черт возьми! Проснись! Бо, он убивает тебя! Слышишь? Пей! Бо! Пей! Бо! Пусти меня, дубина! Бо, проснись! Бо! Пей! Проснись! Пей! Нет! Нет! Убирайся из моей головы, урод! Помоги! Она моя. Она выдержала испытание. И вы тому свидетели. Дитя, можешь выбрать свою сторону. Ни ту, ни другую. Я выбираю людей.